Я потерялся в своих строчках, в своих надеждах и мечтах. Лицо и грудь в кровоподтеках, а пустота и тлен в глазах. Мне боль приятную вдруг стала, и стал все чаще я страдать. Куда-то радость вся пропала, но мне так лень ее искать. Я приду, когда другие не придут, я пойму, когда другие не поймут тебя. Сказал, что я самое большое ничтожество. Что? Сказал, что я зря задираю нос и притворяюсь, что нравлюсь людям. Сказал, что я недостоин таких друзей, как вы, что я ничтожество. Ты когда-нибудь думал о смерти? Ты сказал, что я отличаюсь от обычных людей. В одном я точно от них отличаюсь. Я не боюсь смерти. Странные люди существа. Они не понимают смертную, инстинктивно ее боятся. Я столько раз за свою жизнь предпочел бы умереть. Смерть мне виделась такой сладкой и желанной. Для меня ты тот самый человек, с которым я могу поговорить абсолютно о чем угодно. Не знаю, что бы я без тебя делал, поэтому спасибо тебе. Спасибо. Я готов делать все, что угодно, чтобы ты уделял мне больше внимания. Я хотел тебя видеть, я хотел тебя слышать. Я сейчас этого хочу, ты понимаешь? Ты все для меня, ты ангел, который прилетел ко мне с небес. Я люблю тебя! Я лишился всех своих друзей просто потому, что я не умею дружить. Может быть, оно и к лучшему. Может, мне лучше одному. Поэтому... Хотя одному нихуя не лучше. Я тебе нанесу.